Уважаю здоровье, дорогие друзья! Сегодня я хочу практически показать, как осуществлять купание в проруби. Важная составляющая не просто окунуться в прорубь, а подготовиться к этому как морально, физически, так и по форме одежды. Что нужно сделать для того, чтобы получить не только моральное удовольствие, физическое удовольствие и не было никаких негативных. Итак, для того, чтобы комфортно окунуться, нужно немножко согреться. Делаем простые упражнения знакомые со школы, с института. Повращаем ручками интенсивно. В по обратности. Поразводим ручки с поворотом. Неплохие движения. Съедем на борщ, можно поскользить на по льду, если есть лед, если на земле. Просто вращать ручками, понаклоняться, просто чтобы нам стало комфортно, тепло и идем к раздеванию. Перед окунанием мы раздеваемся, но когда раздеваемся, мы думаем о том, что нам придется одеваться, поэтому складываем одежду так комфортно, чтобы... Было удобно одеться, одеваться будем снизу вверх, потом раздеваемся сверху вниз. Хочу обратить на некоторые составляющие нашей одежды. Лучше иметь варежки, которые легко и быстро одеваются. Конечно иметь шапочку, а не Раздеваются. Раздеваемся. Я использую полотенце, видите, тепленькое, согретое, всегда при себе под курточкой, если в случае перемещения бегом. Курточку сняли, положили. Все сложили на курточку, так как будем одевать. Разулись одним движением штанишки, носочки. Раз, Раз. подготовили к одеванию, попросили здоровья для себя, для близких, для родных. Окунаемся это Подготовленным можно просто обтереться. Точно так же можно попрыгать и подсохнуть. Но для начала рекомендую растереться полотенцем. Будьте здоровы.